Замерзла ночью шпаркая крыница, твоя пора, зимовая нуда. Теперь нема уже руху ни следа, и на возверху слоем снег ложится. Да все дармо, бо там под ним струится могутная, живучая вода. Чакай, я ей еще прийде чарада, здалее хваляв хор на вольный свет пробиться. Приклав я гэты символ до себе, схилившийся в надсильной боротьбе, и разгадал природы родное слово. Як промолчу, бо кожны з вас поэт, растите ж самі лёгкі змрок прамовы, сваёй душы туды праліце свет. Шпарка коні імчацца ў полі, сумна бомы гудзяць пад дугой, запяваюць аб долі і волі, наліваюць у сэрце спакой. Уюцца змейкай срабрыстай дарожкі, брызгі золата ў небе блішчаць, і маркотныя месяца рожкі праз марозную мглу зіхацяць. Поле нікне ў срэбным тумані, снег блішчыць, як халодная сталь, і лятуць мои лёгкія сані, уношуся я ў сінню даль. Панад белым пухам вішню, быццам сіні аганёк, б'ецца, уб'ецца, шпаркі, лёгкі, сінякрылы матылёк. Навакол усё паветра ў струнах сонца залатых, ён дрыжачымі крыламі звоніць ледзьве чутна ў іх. Зорка Венера узышла над зямлёю, светлыя згадкі з сабой прынесла. Помніш, калі я сустрэўся з табою, зорка Венера узышла. З гэтай пары я пачаў углядацца. У неба начное і зорку шукаў, ціхім каханнем к табе разгарацца, з гэтай пары я пачаў. І ліецца хваляй песня, ціхі, ясны гімн вясні. Ці не сэрца напявае, напявае яго мне? Ці не вецер гэта звонкі у тонкіх зёлках шапаціць? Або мо сухі, высокі, ля ракі чарот шуміць? Але расстацца нам час наступае. Мабыць, ужо доля такая ў нас. Моцна кахаў я цябе, дарагая, але ж расстацца нам час. Буду ў далёкім краі я нудзіцца, в сердце любовь затаивши свою. Кожную ночку на зорку дивиться, буду в далеким краю. Глянь инши раз на ее. У расстанни там с ей зльем мы погляды свои. Как хоть на миг у вас кресло каханье, глянь инши раз на ее. Стоял колись тут бор старый, и жил лясун у той поры. Зрубали бор, лясун загинул. Во след яго ад той пары, сваё люстэрка ён пакінуў. Як у нязнаны свет, акно ляжыць халоднае яно, жыццё сабою адбівае, і ўсё, што згінула даўно, у халоднай глыбіні хавае. Толькі сэрцам трывожным пачую за краіну радзімую жах, спомню вострую браму святую і ваякаў на грозных конях. Белой пени проносятся кони, рвутся, мкнутся и тяжко хрипять. Стародавней литовской погони не разбить, не спынить, не стрымать. Краю мой родный, як выкляты Богом, стольки ты зносишь недоли. Хмары, болоты, над сбожьим убогим ветер гуляя по воле. Поруч раскидались родные вёски, жалем стискаются груди, бедные хатки, тополи, бярозки, всюды понурые люди. Шмат что зрабили их чёрные руки, вынесли моцные спины, шмат их примусили вытерпить муки, пушчи, разлоги, низины. У безмежную даль вы летите, а пред вами, за вами гады. Вы куды от погони спешите? Где шляхи ваши идут и куды? Мой они, Беларусь, понеслися за твоими детьми уздогон, что забыли тебе, подраклися, продали и отдали в полон. Бейте в груди их, бейте мечами, не давайте чужинцами быть, хай почуют, як сердце ночами об родимой сторонце болить. Кинь только воком до этого люду, стиснется сердце от боли,
Только побачишь ты гора, усюды, столько нуды, без потоли. Песня пяє, як у Довіна сына Янку, каханне згубила. Там, где понура схилилась калина, бедного хлопца могила. Мати родная, мати краина, не усешится гэтакі боль. Ты пробач, ты прими своего сына, за тебе ему умерти дозволь. Белой пени проносятся кони, срабны сбруи далеко шумять, стародавней литовской погони. Не разбить, не спынить, не стрымать. Разгулялась веселая метель, пробудился, в поле кинулся по двери. В голову ему ударил смежный хмель, и не смог он буйной радости своей. Пляша, скача, снег взрывается, летит, веют в поле снеговые рукава. А по две несется, кружится, гудить, запевая удалая голова. Рвется белый, рвется, треплется носов, разлетелися его кудры волосы. С треском падают галины от кустов, енчить плачут на раздолье голосы. Здоров, морозный звонкий вечер, здоров, скрипучий мягкий снег. Метельня вее, стихнул ветер, и волен легких санок бег. Як мары белые бярозы под синявой ночной стоять, у небе зорки от морозу похолодевшие дрыжать. Вельготный месяц столь на поле прозрыстый светлый столб спустил, и рызой срэбною раздолье снягов синеючих покрыл. Долго, долго будет тешиться подвей, коли ж звались хмель в пуховую постель, белый снег его сховая меж полей, замететь, уложить буйные метели. Взрывайте же их санями, кони, звени веселых бомов медь. Вокол лятуть бары и гони, в грудях почала кров кипеть. И знов побачив я селибы, где леты першие прошли, там стены мохом поросли, веселкой отливали шибы. Усё в пылу, и стало мне так сумно, сумно в тишине. Я в сад пошел, все глухо, дико, усё травою заросло. Нема того, что раньше было, и только надпись. Вероника на липе врезана у коры, казал вачам об той поры. Мне долго расстанье с вами, чарней от ваших черных кос. Чому ж недобрый час принес мне долго расстанье с вами? Я побледнел от горьких слез, и триолет пожал словами. Мне долго расстанье с вами, чарней от ваших черных кос. Расти, умацовывайся, древо, як монумент живы вставай и к небу надпись подымай. Хай нерухомы слово спеву, чем боли сходит дён ночей, тем имя милое вышей. От родных нив, от родной хаты, у панский двор зеля красы, яны бездольные узяты ткать золотые поясы. И тягом долгие часины, дзявочие забывши сны, свои широкие тканины на лад персидский ткуть яны. А за стяной смеется поле, зияя небо за окна, и думки мкнутся мимо воли туды, где расцвела весна. Темнее край зубчатый бора, и че забывшися рука замиж персидского узора, святок родимы Василька. Я хотел бы споткаться с вами на улице у тихую синюю ночь и сказать: бачите эти буйные зорки, ясные зорки Геркулеса, да их глядите наше солнце и несется за солнцем земля. Хто ми такія, тільки подорожнія, попутники сярод небес. Нашто ж на землі зварки і звадки, болі і горіч, калі усімі
разом для сил та зор. Молодые годы, молодые жадання, ні жуди, ні нуди, тільки щастя кохання. Помніш тільки красу, милий тварик дзявоши, золотую косу, синяватые воши, темный сад виноград, цвет беленький вишневый, огнистый погляд и горячие слова. Будь же век молодый, полный светлыми днями, пролетайте годы золотыми огнями. Дякую за увагу.